встречайте. сегодня у нас в гостях. Доброе утро. Старик, хочется сказать. Привет. Доброе утро. Кузин старичок. Старичок. Гутен Морген, Ну что, колись, Стасику, футбол вчера дивился? Я, если честно, пропустил этот финальный момент, когда Украина выиграла, но я подходил как раз к открытой площадке, где проходил матч. Ну, в общем, то там был большой телевизор, и большое количество людей смотрело. И я уже понял на подходе, что Украина! Это все что вси, да, все Да, понял, еще что все нужна. нормально, все отлично, все вчера, счастливо. Вчера можно было пропустить, но до трех часов ночи, еще раз повторюсь, не спал, наверное, никто в этом городе. Но никто не а может спевал, даже и вид дольше. Видно, мы там музыку не слухали, не нет, не туда. Меня, а, ну, нет. У меня не под окнами Просто дело -то в том, что я не спал всю ночь, поэтому мне сложно сказать, когда, когда кто там что делал. ты хорошо сохранился, Стасик. Во всяком ситуации. случае, в, такой, в тот момент, когда все дудели, я был, я присутствовал в в общем-то. Стас, хорошо. От страстей футбольных, к которым ты, в общем-то, никак не относился вчера, никак они тебя не задели. Хотя я бачу, что Не, почему? Ли... Если честно, ну просто у меня очень плотный график репетиционный. Поэтому я изредка, когда кушаю, где-то там в каких кафешках я смотрю телевизор, там сейчас везде матчи, матчи идут. Ну, поэтому ты... вот вчера я смотрел на повтор, позавчерашнего матча, позавчера или вчерашнее, или позавчерашнее, честно, я уже не помню. Но, в общем, футбол везде, идет везде. И я, даже если бы очень не хотел, бы все равно попадал на это. Ну, сборная Украины, ты же уже наш, понимаешь? Да. Я же бачу, что ты не москалый, хлопчик. Ты, то, ты маешь <как> я ватвич, ватвич, за Украину. Да. Ну, пока не выступала. Давай, я, так нет, хорошо. С страстями футбольными окей. Мы пока что уходим в сторону и возвращаемся к страстям музыкальным. Вот здесь mm -hmm. вот тебе, я думаю, что есть рассказать. Здесь Там так уж відбувалася будем говорить так. Так, И мы надеемся, <авит> что, <вит> и наших. что сейчас энергии в твоем голосе будет больше, потому что там же вода, ну а ну дай-ка мощи, Азарт должен. был азарт у вас, на самом деле. Кипели страсти. Давай в двух словах скажем, про что Ми да. говоримо. Давай, Юлі, какая умничка у Це Давай. була фабрика зірок, правильно? Так. Да. Тепер тобі слово. Це була битва. фабрика зв'язка, битва титанов, так сказати, українських и російських. Так. Вот, но я не знаю, сколько это было битва. Как по мне, это был такой большой фестиваль, где просто ребята с разных фабрик, которые уже в принципе, что касается российских фабрикантов, они уже в принципе не фабриканты, да, это люди, которые давно на сцене, они выступают, там, сортируют, у них есть. Э, там, не знаю, свой есть стиль. Артисты, ну да, да. ДНЯ тогда то же самое. Кого еще можем? Э, Джокера, да, Доминика? Да, Полина и Колду. Ну, я не, не слежу, если честно, особо за их творчеством. Просто мне кажется, что у них все хорошо. Ну как бы да, они уже. Вот. ну и, и э, я не знаю насчет какой-то конкуренции там. Просто э, реально был один сплоченный организм. Э, и большое спасибо Новому Первому каналу, простите, за э, их я поддержку. Модируешь. Говори, Модируешь, <laughs> спасибо большое, ты... Мадин. Да, вот вот, в общем, нас поддерживали со всех сторон, и мы старались друг другу помогать также, потому что у нас были, ну, во всяком случае, у меня, я хотел клево выступить, и, ну, чтобы это было на высоком уровне. И, мне кажется, у других ребят была та же задача. Твой день рождения, который выпал на последний день зимы, он как-то влиял на твой выступ? Или ты обстраховался и решил, что... Нет, он повлиял только на успеваем? то, что я уже который день подряд отмечаю день рождения. Mm -hmm. Друзей Спасибо. так много, да что... <laughs> Спасибо. Старик. <laughs> Старик. Старик. Спасибо. А, ну... Как, ну как вам сказать, ну да, зарядил это, наверное, каким-то позитивом. Во всяком случае, так я еще свой день рождения не праздновал. А что было такого необычного? А, меня поставили на табуреточку, как когда я был маленьким, и пел вот на в кругу семьи вот эти песенки. Пусть бегут, не уклюже". Вот, но меня при этом облили шампанским с ног до головы, бросали и такие конфетти. Лужи неуклюжие, и, да, так да, да, ну нам было очень весело, Целая куча камер вокруг, но. На это никто не обращал внимания, мы просто кайфовали. И я чувствую, что эти люди искренне поддерживают, поздравляют. И, ну, в общем-то, нам было весело. Но еще бы нам было грустно, было то на шампанского. Как ты вообще чувствуешь себя сейчас в такому виде? Это же уже не 21, а 22. 22, Ну разница небольшая. Чувствуешь груз годов? Нет, нет. Чувствуется другое. Тут, наверное, не в годах дело, а в опыте и в богатстве. И в том, что ты понял из этой жизни. Я еще мало чего понял, но ну. А ты вот, вот есть у тебя такая, вот, извини, за жаргон мулька, а, в свой день рождения подводить какой-то итог, для 20 назад, смотреть, что получилось, что не получилось, нет? Это очень сложно, потому что а, я давно уже потерял своего времени, и у меня до сих пор какой-то понедельник, какого-то мая. 12 и... июня 2012 вот, год. И, на да, случай, у меня, меня в этот период времени уже, знаете, дни как один, и мне сложно как, даже сказать, как еще сегодня Стас, как день недели. Стас, вы сказали, я уже забыл. На день рождения был какой-нибудь звонок какой-то знаковый для тебя? Может быть, поздравление от какого-то человека, который вот а, а ты, ну, вот чипова, mm -hmm, да. чекавице, было неожиданным? Або ты не очековал, або навпаки, и дуже чекал, и это Хм. Сложный вопрос. Да, Велоси да, нет, нет. Нет. Це пыта. да Что это уже Да. И в этом тоже дело. Слушай, То есть, а... Когда позвонил Пол Маккартни, ты на самом деле не удивился. Я не взял трубку. А <laughs> даже так. Я отморозился. Мама поздравила? Мама безусловно. Вот это самый главный звонок, правда? Да, да, да. Вот это молодец. Змина твоего имиджа, она повязана и с кількостью уроков, или в принципе нет? Нет, исключительно с моим внутренним миром. И, ну, Что с ним трапилось? Ты стал жестче? Да какой же вообще? Нет, дело не в жесткости, дело, наверное, в моем отношении к жизни в принципе и ко всему, что я делаю. Я более здраво, наверное, начал, в очередной раз более здраво начал смотреть на себя и нашел себе еще больше минусов и понял, что мне еще работать и работать над собой. Поэтому, а, знаете, стиль одежды, он как бы не обязывает ни к чему абсолютно. Это, ну, как, а, как, как бы, бы не одежда носит человека, а человек носит mm -hmm. одежду, мне просто нравится, мне комфортно, мне уютно. Если глубоко купать, можно так и нарыть, поэтому дуже глубоко не пирнай, там все, да. чтобы ну, что найти сюрпризы. Стас, вот ты сейчас сказал, что ты нашел очень много минусов, я знаю, что даже один минус ты с собой принес. <свес> да. <свес> <свес> Может быть даже плюс. <свес> Мы можем тебя попросить под минус сейчас, вот на эту сцену пройти и смотреть. Это будет как раз на самую И буквально в нескольких словах, пока идешь, расскажи, что это такое. Эта песня Небо кровь. И, в общем-то она говорит сама за себя, я думаю, поэтому. Небо кровь сегодня сейчас у нас попробуем. в эфире. Стас Шурин с переменной имиджа а, связано с тем, что Стас пересмотрел себя, нашел какие-то новые, наверное грани градации в своем таланте. И сейчас мы с вами сможем все это воочию оценить. И, <свист> и на больше вам скажу, эта песня очень-очень вразила его шанувальницы. Слухаем разум, оцениваем и, в принципе, я думаю, все в случае, в Но оставлю на потом всего один патрон, если нужен, забирай, вырывай меня с корнями Земли, что дождями исцелена. Не нами все давно предрешено Все мы люди домино Как один полетим Не наверх, а вниз Подо мной земля карниз Надо мною небо Красного цвета словно кровь Красного цвета словно кровь Надо мною Света словно кровь надо над мною не поворот. Не кричи, я всегда тебя услышу. кузов намного тише, должен быть Замолчи Опустись немного ниже, там где ты уже не дышишь, не один. Нами все давно предрешено, все мы люди домино, как один полетим. Не наверх, а вниз, подо мной земля карниз, надо мною небо красного цвета слова кровь. Красного цвета кровь, надо мною I'm <laughs> сегодня у нашей студии и спеку небо кровь. Так, слухай, ну это круто. Я так говорю, что вариант не знаю. Дуже дякую. Дуже боже мой, просто прикольно. А ты сам песню написал, да? Да. Давайте я звучу с контактом, потому что опять ты сейчас скажешь вопрос, который люди написали. И они подумают, что ты читаешь и типа говорят, своего манема наши вопросы читают, и потом задают. Давай ты, давай. Олеся, Кройтер спрашивает. А Доброе утро всем, позитивного дня. Вопрос э, Стасу, э, который, надеюсь, в такую рань смог все-таки проснуться в добром здравии и чудесном расположении духа. Не успел заснуть, я бы сказал. Хорошо. Стас, скажи, пожалуйста, написание песни «Небо кровь» для тебя самого чем является? Какой это шаг? Спасибо. Для тебя самого. Какой это шаг? Написания это песни? очередной шаг. А вот того, история что написания песни. Чьи слова? А мои? Все мое, как обычно. Да, это произошло случайно, как и, в принципе, все, что происходит. А ведь случайно ничего не происходит. Да, я понимаю, что у него есть план, и он всем рулит. Так. Я поехал в Ригу к маме, к родителям. Папа уезжал как раз, это перед отъездом его очередной рейс. И я начал делать свою первую аранжировку. Вот, и я ее сделал, и написал текст в количестве одного куплета, одного припева. Вот. и когда вернулся в Киев, уже здесь дописал песню целиком и Еще два на студии нет. И на студии уже начал работать над треком. А у тебя богато в таких песен, которые написаны на У меня даже больше, скажу. У меня очень много песен, состоящих из двух строчек, из одной, из строчек перечеркнутых ручкой вдоль и поперек. У меня очень много записей. И не до да? Поглядываешь и. А, с сожалению, опять закрываешь тумбочку, понимаешь, что не сейчас, да, ребята? Знаешь? Не, я, как, как, правило, на следующее утро после написанного э, как бы просыпаюсь, открываю, смотрю, понимаю, что это полный бред и нужно писать по новой. Ну, интересная песня о тем, что вот здесь вот я не увидел, и, наверное, никто не увидел уже да, этих знаменитых стасовских мелизмов, да, этих джазовых, блюзовых. Ну, я думаю, я уже достаточно показал, что я умею это делать, может быть, не так хорошо, как хотелось бы когда-то, но сейчас у меня немножко другие цели. Да, но Среди мне даже подавайте новые стасовые. Ну, какой а, есть. Хорошо. Олечка, Картун спрашивает. Э, старт. ну, во-первых, комплименты. Очень классная песня «Небо кровь». А вопросик у меня Спасибо. такой. Как ты считаешь, кто из российской команды, имеется в виду «Фабрику звезд», да, имеет в виду, самый сильный вот, конкурент? Ну, я бы, наверное, сказал бы не конкурент, поскольку ты уже объяснил, что не было борьбы, а было очень... Я вам команда. скажу, самое, наверное, главное, чтобы каждый из участников понимал, что самый, самый основной и главный конкурент – это они сами. Ну, то есть для меня я самый большой свой конкурент, потому что, как в свое время сказала та больше критики в свой адрес она не получит кроме как от самой себя, ну, мне, в принципе, эта позиция подходит, потому что это правда. И ты, это знаешь, на что ты способен, и ты сделал работу, ну, или вообще что-либо сделал на 100% или на какую-то какую, на какую долю от того, что ты мог бы выдать. И исходя из этого уже нужно делать выводы, мне кажется. Ну, смотри, вот у меня есть любимчики, как в сфере там шоу-бизнеса, в принципе, как музыкант, как -то ведущий и так далее, и так далее. любимчик был у тебя на фабрике звезд, в частности, в российской команде? человек, на которого ты смотрел, думаешь? Знаешь, да, классный, я помню классный. еще, когда я смотрел в фабрике Юлия Бужилова, по-моему, с первого состава фабрики. Я болел за Вику Дайнайка, я болел за Полину Гагарину, хотя я не видел ее фабрики, но я слышал о такой исполнительнице, а, исполнительнице, oh, боже, mm -hmm. у меня с утра просто так и прет, хочется сказать, что на латышском. А, песня вот эта ее попросила ah, Очень красиво. Да, да, и она на фабрике ее тоже пела, между прочим. Ну, она ее готовит в всяком случае, поэтому да я Анд... пела уже. Да, пела. Ну да, да, пела, пела. Да, конечно, Андрей э, Печенко спрашивает. Стас Шуринс, ты очень красиво звучишь на украинском языке. Скажи, когда мы сможем услышать от тебя песню, опять-таки, на украинском? Ну, она есть, я уже об этом говорил. А, есть песня на украинском, я ее еще не записал не сделал. И, если честно, я не знаю, даже когда возьму за это. Когда ты планируешь снимать свой следующий клип? А, на какую песню? Это вам не скажет никто. <свят> И что, не хотел бы, например, в этом запитании от меня сделать то рок-кавер на известную песню? А на фабрике, кстати, я буду исполнять песню Микки Джаггера и Лени Кравица. God gave me everything I want. Да ты все! А ты знаешь, что Лени Кравиц okay. проезжает к Да? Давайте пройдем. Да ты что? Отлично. Какого часа? А мы сегодня идем на Верла, знаешь? Да ты все! Ходим из Нава. Шли? Куда вы идете? На Верла. Гоу! Він знову буде писати пісні. Старшурін сьогодні був у нашій студії із новою піснею і з новим стилем. Взагалі таке враження, що новий старшурін спідмінила, але він мені дуже подобається. Побажаємо йому на добраніч, Нарешті виспати стрішки і приходь наступного разу. Такий самий свіжий, як і сьогодні. Дякую. Лучше я писав. Поїхали далі. Доброе утро. Дякую, що смотрите. Це М1, це Гутен Моргінг.